Ну, ну, Напишіть закон про імпічмент, і Буде закон, вона. чому не написали? Ми тут дурні, а ви розумні. Напишіть. Сделают, э, ложную информацию, я уже правдивая информация. Подходят люди говорят, что сельскохозяйство родили. Правильно, здесь был майдан, был раз, два почему бы нам еще раз не выйти и сказать, что Порошенко сделал много обещаний для народа. Порошенко сделал такое обещание, что он свой отстраняется и будет заниматься Украиной, что он закончит войну за два месяца. Ни одного обещания он не выполнил. Зато поднялась кварплата, поднялся проезд, поднялись цены на продукты, я не знаю, на, лика, на все. Цены очень поднялись но пенсии зарплаты не повысились и у людей люди вышли и именно говорить что зарплата высокая а доходы у людей не увеличились не увеличились и люди вышли и говорят мы не хотим даровать этому непонятно кому своих квартир правильно правильно